17 января 1877 год родилась Мария Зденька-Боборова-Чехокова, первая чешская женщина-ботаничка и зоологиня. Боборова родилась в Праге в семье школьного учителя и в юном возрасте выучила много языков. Училась в средней школе Минервы, затем изучала естественные науки в университете Карла Фердинанда в Праге, изучала зоологию, написала диссертацию о жировых телах членистоногих и стала первой женщиной-докторицей Чехии в 1901 году. Старший брат Йозеф Флориан Бобор также был врачом и зоологом в университете. Йозеф вдохновил ее на собственные исследования. Она тесно сотрудничала со своим братом и вместе с ним издала обширную иллюстрированную энциклопедию трех природных царств – животного, растительного и минерального. Ее внимание было сосредоточено на насекомых, рептилиях, амфибиях, бабочках, членистоногих, простейших и червях. Работала она под руководством Франтишека Вейдовского. Внесла запись об инфузориях и простейших для энциклопедии Отто.